Всем доброго вечера. Вы прекрасно знаете, друзья мои, что ведьмы очень чувствительны ко всем циклам лунным и прочим природным явлениям, которые происходят. А у нас сейчас кровавая Лилит, луна. Ну вот сейчас на убыль пошла. И за последние сотни лет, по-моему, первый раз настолько близко было к Земле. Поэтому у нас были головные боли, такие сны непонятные, чувство тревоги, жуткое чувство тревоги. Я помню, в 2017 году, по-моему, я когда снимала предсказание, и я сказала, что это будет год панических атак. И было такое просто и у меня, и у всех. Естественно, это все и меня касается. Год панических атак. Кажется, 17-й год. Постоянная внутренняя тревога, внутренние страхи. Постоянно нескончаемо это все. Весь год. И это прошло. Это, понимаете, все взаимосвязано во Вселенной, в природе. И когда мы, то есть, когда люди чувствуют это, есть люди разные, естественно, кто-то сильно чувствительный, кто-то так более толстокожие по отношению к этим явлениям. Но если обычный человек чувствует эти все состояния, то ведьма их чувствует 1000 раз сильнее. Без преувеличения, 1000 раз сильнее. Поэтому этот год постоянной манипуляции Луны, приближение к Земле, то черная Лилит была, это когда ободок над Луной черный, вот такой ободок бывает, скорее всего, видели, то кровавая Лилит, в это время больше всего происходит убийство, насилие и так далее. То Геката луна, это когда белая, очень белая, прям светлая луна, огромная белая луна, без пятнышка, она прям ярко светлая, это луна Геката. Обычно бывает Геката, чаще всего приходит, но если вот есть такие годы, где постоянно кровавая луна, постоянно, это очень такие тяжелые годы в психологическом понимании. Следующий год я не скажу вам, но следующий год луна будет царствовать просто. Следующий год тайных обрядов, тайных обществ. Ну, давайте не будем забегать вперед. Еще есть у нас сколько? 2 месяца почти. Расскажу еще, не переживайте. Все успеете, все найдете, все сделаете. Погодите, пока этот год закончится благополучно. А потом уже следующий, уже все пишут. А что там? Подождите. Вы хотите, чтобы меня свистнули тоже наши любимые магуи? Нет, ну они и так свистнут, но все равно, по крайней мере, чуть поменьше свистнут. Не давайте им шанс совсем уж меня грабить. И так кормятся с моего стола. Итак, помните, как в той песне? Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Вот мы сегодня с вами собрались и продолжим вопросы ведьмы и мои ответы. Те, значит, циклы работы и лекции серийные, вот эти, которые я начала, я, естественно, все буду время от времени к ним возвращаться, но пока что времени нет, вот прям вот постоянно как бы делать на это акцент, но время от времени будем возвращаться. Теперь продолжаем с вами. Тут у нас декорация, это красивая дама, драконья мать, матерь драконов.
Вот на фоне этой красоты продолжим с вами лекцию в вопросе с ведьме. Значит, собираю эти вопросы. Иногда отправляют, я это все откладываю, потом обсуждаю наших так называемых на современном языке хейтеров, превращая это в вопрос. Ну, иногда люди сами задают, конечно, чаще всего. А вот мы слышали то и это, вот как, что вы скажете, так ли это или нет. Вот и даже их глупость может служить нам для того, чтобы получить новые знания. Итак, как говорил Гагарин, поехали. Значит, вопрос такой. Откуда пришла магическая традиция ведьмина бутыль? Хороший вопрос. Некоторые считают, что эта традиция пришла из средневековой Англии, когда инквизиция была в самом разгаре. Больше, конечно, в Испании оно было, но и в Англии имело место быть, особенно во времена Марии Кровавой, Марии Тюдор, когда жгли людей на кострах за свои мысли, свободные желания и так далее. Ну и религиозные взгляды протестанты были тогда, лютеранцы. И вот этот массовый психоз, связанный с ведьмами, с их колдовством, с тем, что они вредят. Всем и вся, кстати, вот этот массовый психоз религиями поддерживается до сих пор. Постоянно. Как-то мой брат двоюродный в детстве сказал на вопрос ребят из нашего двора, что а вот почему вот он рассказывал про йогов, восточные какие-то традиции, обряды, там, посвящения, монахи Шаолина и так далее. И один из этих ребят задал вопрос, Гев, там Георг его зовут. Гев, а почему христианство запрещает вот это все, йоги и так далее? Вот Христос запрещает же вот это все. И он говорит, ну ничего себе, сам, говорит, научился у йогов, как шагать по воде, а другим запретил узнать, как это делается. И я до сих пор это помню. Мне тогда было, я не знаю, 6-7 лет, наверное. У меня так запечатлелось в голове вот этот ответ. Он был настолько остроумный и правильный. Казалось бы, обыкновенный простой ответ. Он сам научился, а другим запретил узнать, как это делается. Вот примерно то же самое. Там хоть детская непосредственность, как-то так, наивность, но устами младенца глаголит истина. Дабы у людей не было знаний этих древних, которые освобождают человека, кстати говоря, от любого рабства и любого влияния. И дабы удержать в узде массы, естественно, созданный искусственный психоз касаемо ведьм. Я помню, когда человек, который никогда меня не видел, не знал и не общался, как-то кому-то говорил, ну, мне передали потом разговор, что вот подозревает, что я на него навела порчу. Мне было так смешно. Я говорю, я даже не знаю, как его зовут. Это кто вообще? Ну, он сказал, что он как бы... А вдруг ты там где-то увидела его фотографию в интернете, случайно взяла и навела порчу. Вот настолько у людей тупое представление о ведьмах, настолько глупое и деградированное представление о ведьмах, что просто нет слов. Раз уж я существую, только своим существованием я уже опасна, понимаете? А вдруг я вот, у меня было плохое настроение, сидела, листала интернет и вижу какую-то там фотографию какого-то Пети.
Думаю, да и сделаю ему порчу вот так, и мне легче станет. Вот такая вот тупость. Или что, когда ведьмам плохо, они должны обязательно делать какие-то гадости, тогда им легче становится. Это стереотип, который внедрили в голову. На самом деле ведьмы с небольшой охотой принимают людей. Вы не думайте, что они обожают это делать. Они любят свою работу, они любят свой труд, они любят поклонение этим силам. Но им больше нравится в одиночку. Зажечь свечу, что-то попросить, себя почистить, как-то какие-то сны переместиться. Ведьма живет между двух миров, и там, и здесь. И ей очень нравится уединяться со своими знаниями, со своим миром, в своем мире жить. Чем принимать людей, тем более, что у людей поверхностные и глупые, низменные страсти и желания. Ну, на уровне того, когда выйду замуж, кто там, сколько денег мне дадут на день рождения и так далее, понимаете? Поэтому вот на почве этого психоза в средневековой Англии начали эти ведьмины бутыли создавать, но это не совсем оттуда пришло, это пришло с Востока. На Востоке еще это делалось. Это еще пришло в Англию, вообще в Европу средневековую с крестоносцами вместе. И осела там вся эта культура, и время от времени поднимала голову. То есть они против ведьм, против колдовства действовали колдовством. Логики, но абсурд полнейший, но у людей давно уже нету логики, и как бы поэтому искать логику тут не надо. Так вот, это замануха, это заманивает туда плохую энергию, и прикрепляется эта энергия к этой бутылке. Потом эту бутылку выкидывают или зарывают, или кидают в воду через некоторое время, когда она себя отслужила. Есть различные возможности, есть бутылки, которые призывают, заманивают положительную силу и распространяют. То есть, а есть бутылки, именно защитные бутылки, не денежные. Они как бы отвлекают на себя это все. Вот смотрите, значит, волосы, какая-то часть одежды, может быть, какое-то свое колечко, может быть, значит, в основном волосы, но ногти редко, волосы в основном, волосы, край одежды вместе с травами и так далее закрывали в бутылку. И вот приходит злая сила. Она ищет тебя, чтобы тебе навредить. Но сталкивается, то есть вот эта вот бутыль заманивает. Там твоя энергия сохранилась внутри, и она как бы притягивает вот эту черную силу на себя. Но для того, чтобы через вещи твои, предметы, посредники тебе не сделать худо, оно внутри в банке, в бутылке, в стекле, оно закрыто. То есть считается, что вот как паука заманивают, да, какой-то добычей, которая закрыта внутри банки. Это как на живца берут. Вот паук приходит, начинает ползти вокруг этой бутылки. Зайти не может, но и другим не может вредить. Потому что он думает, что ты там, внутри этой бутылки. Вот примерно так. Приходит эта сила, прикрепляется к этой бутылке. Она не может зайти, чтобы навредить через твои волосы и вещи тебе. Но там застревает, то есть и кружится вокруг этой бутылки, а ты тем временем в безопасности. Такие ведьмины бутылки делают, когда идут работать на кладбище. Ведьмы, например. Кладбищенская защита есть такая. Дабы не цеплять каких-то сущностей, потому что мы не боги, не нужно из себя строить там всемогущих каких-то демонов, и ангелов, и божеств, и так далее. Мы обычные люди, да, сила нас защищает, но мы тоже не должны как бы относиться халатно и
легкомысленно к своей защите. И вот точно такие же заманухи значит, краем одежды, волосы, там какие-то предметы быта, маленькой такой баночки или бутылки с собой носятся на кладбище. Перед тем, как зайти через оградку и что-то там сделать, ставится вот эта бутыль, например, на эту могилу или возле ограды. Заходит человек, знающий, человек силы, свои дела сделала, там, начитала, выходит, забирает эту бутыль с собой. То есть та сила, которая хотела прикрепиться к ней, она идет по этой энергии к этому бутылю и возле этой бутылки крутится. Хочу вам объяснить, что духи, они не видят, как мы с вами. Вот здесь 2 тыквы, вот здесь статуэтка, вот камни. Вот что я вижу. Духи видят совсем по-другому. Они идут на энергию. Они идут, потому что вокруг нас потусторонние измерения. И души наших родных, когда приходят, это не означает, что они видят стол, стул, комнату. Они могут слышать наши голоса через какие-то иные миры, понимаете? Эта душа, для этой души может быть такая картина звездного неба или поля с ромашками. И вот слышит наш голос. Мы зовем, просим, и она своей энергией, силой оттуда помогает нам. Это не обязательно, чтобы он пришел и стоял. Даже духи, которые проходят сквозь наши стены и так далее, они могут нас не видеть. Это мы можем увидеть, испугаться. Они могут идти, двигаться по траектории своей. Они в их потустороннем мире, вот, например, метр от тебя, в твоей квартире, где стоит стол, шкаф, еще что-нибудь, в потусторонних измерениях, это может быть огромное поле, по которому эти духи проходят постоянно. И поэтому ты сидишь и не можешь понять, почему возле этого шкафа все время какие-то тени. Они не в твой дом пришли, они просто по этим измерениям ходят. Но это измерение иногда совпадает с тем местом, где ты живешь. Помните квартиру Воланда? Что там было? Там целый дворец, целый иной мир совершенно. Но с виду это просто квартира. И люди заходили, видели квартиру, более ничего, правда? Но между тем там целый бал был с мертвецами и прочее, прочее. В ином измерении. Вот так видят духи. И зная эти законы Вселенной, зная эти, то есть методом проб и ошибок тысячелетиями, вот и разрабатывались эти определенные направления магии, которые, может быть, они сами не могли объяснить до конца, но они понимали, что реагируют силы на определенную энергию твою. Вот поэтому, например, возле зеркала что-то начитывалось. Поэтому вместо человека могли хоронить куклу с его волосами и так далее, в его одежде. Таким образом, обманывая силы смерти. Откройте мою лекцию. Называется, значит, сертификат, по-моему, я назвала, или... Да, что-то в этом роде. От сил. И сейчас уже и не помню, представляете, как я назвала. Да, что-то в этом роде. Разрешение от сил. И вы поймете, почему над богами, над силами есть более великие силы. Их называют слуги времени. Их никто не знает, кто они, какие они. Они бесформенные, бесполые, но они могучие энергии, которые обязаны выполнять то, что мироздание им дает. Вот это вот выполнять эту миссию, эту функцию. И боги, зная их тайны определенные, дают людям знания, по которым можно не то что обмануть, а повернуть их назад, то есть зная эти законы. Например, если ты знаешь, что такая-то мазь помогает от прыщей, предположим, ты знаешь, у тебя есть эти знания, ты можешь
рекомендовать, вот человек возьмет, попользуется и лицо очистится, да, предположим. Это ж не значит, что ты повелеваешь кожей человека, нет. Но ты знаешь секрет, по которому эта кожа, ну, чему подчиняется и очищается. Вот то же самое. Не повелеваешь ты этими силами и не подчиняешь себе, но ты знаешь то, что поможет тебе как бы с ними договориться. Вот что-то в этом роде. Так что вот ведьмина бутыль, это еще с древних времен, из Месопотамии идет. Это очень распространенная практика, между прочим, у многих народов мира. Но более всего она стала развиваться, более так широкую известность обрела в средневековой Англии во время вот этого массового психоза против ведьм. А потом уже как бы так осталась традицией. Надолго забылась до начала 20 века. Ну, конец 19-го, начало 20 века, когда начались вот эти все медиумные сеансы, когда обновились эти все восточные философии, когда все начали путешествовать по Тибету, по разным там, значит, монастырям, набираться каких-то знаний, когда жена Абдул-Гамида как же ее звали-то? Вот уже забыла. Она была черкешенка. Ну, неважно, сейчас просто не помню. Она увлеклась рунами. Есть очень много фотографий ее того времени. Голышом любила фотографироваться, на себе там рисовала что-то. Больше всего, скажем, она помогла своему мужу лишиться престола, если можно так сказать. У нее были западные учителя, они учили ее рунной магии и прочее, прочее. Вот я при вас даже вспомню сейчас, жена Абдул-Гамида. Прям вот в голове. Они были две сестры. Младшая больше понравилась ему. То есть они их в плен взяли, одна потом умерла, а эту он взял в жены. Сейчас жена Абдул-Гамида. При вас просто посмотрю. Нет, черкешенка. Во, Гвашемаш. Я же говорю, что просто очень красивая. Вот, сейчас вам покажу с этого телефона. Очень аристократичная была дама. Ну, одна из жен, любимая жена у него, конечно, их была. Видите, какая красотка. Но черкешенки вообще ценились. Они считались самые красивые женщины. Та самая ваша любимая Махидевран была черкешенка. Их считали эталоном красоты и сейчас считают. Но это правда, они красивые женщины, на самом деле. Без лишних слов. Вот. В них такая, знаете, смесь европейско-грузинской красоты. Вот что-то в этом роде. Потому что грузинки тоже, по сути, очень красивые женщины. Гвашемаш Кадын Эфенди. Вот, не буду сейчас показывать, YouTube не пропустит. Можете набрать, посмотреть. У него там очень много обнаженных фотографий с этими рунами и прочее. И благодаря всему этому революция разгорелась с большим эффектом, потому что начали винить ее в том, что она, значит, отступилась от ислама и, значит, живет не по канонам и законам империи и прочее, прочее. Вот это и было начало, значит, конец 19-го, начало 20 века, Абдул-Гамид. Имеется в виду, что вот это вот течение, вот эта мода даже у императриц, у жен султанов и прочее начала распространяться именно вот к этому веку больше. И ведьмина бутыль стала, естественно, вспомнили все, начали опять делать
С того времени она опять вышла в свет. Потом благополучно забыли на долгое время, и вновь она обрела популярность в 90-е годы. А откуда происходит и зачем, я вам объяснила. Хочу ответить на следующий вопрос. После моих слов про ложную инвалидность и прочее, не буду называть, человек мне отправил СМС. Вы знаете, у меня была подруга, она умерла от рака в 25 лет. Она заболела раком, когда купила инвалидность, чтобы ездить в метро бесплатно. Я тогда ей еще сказала, зачем ты это делаешь? Не гневи Бога. И вот я считала, что человек себе может сам предсказать. Боюсь, что это не предсказание, это перетянуло человека к себе. Ту болезнь, по которой взял инвалидность. Вот смотрите, когда вам не хочется куда-то ехать, и мы обычно обманываем. Вот на эти слова, когда люди говорят, я в жизни не врала никогда, я не люблю, когда врут. Прекращайте, мы все врем. Только есть один вопрос. Вранье, которое губит жизнь и портит судьбу другим людям, это одно. Вранье, которое приходится говорить, когда, например, некрасивая девочка говорит, скажи честно, я некрасивая. Ты не можешь сказать ребенку, да, ты ужасная, страшная. Ты говоришь, ты очень даже симпатичная. Придет время, будешь менять прическу, оденешься, станешь старше. С возрастом люди, знаешь, иногда вообще красивее становятся. Это так, есть люди, которых возраст украшает больше, чем молодость. Вранье? Да. Или умирающий человек, когда говорит, я умру, ты говоришь, нет, конечно, что ты за глупости болтаешь. Не надо думать о смерти. Борись, смотри вперед. Хотя понимаешь, что это не поможет. Вранье, да, но ты не можешь человеку сказать в лицо, да, ты умрешь, конечно. Ты же понимаешь, что ты так болеешь, что это ничего тебе не поможет. Но если человек приносит тебе картину и говорит, вот я рисую, как Айвазовский, да, ты говоришь нет. Потому что ты понимаешь, что если ты соврешь из-за жалости, ты тем самым просто остановишь человека и его развитие. Надо сейчас говорить, что это не так, чтобы дальше человек думал о том, найти себя правильно в этом мире и не заниматься тем, что ему не дано. Понимаете? Так что врем мы все. И когда ты говоришь, у меня голова болит, я не смогу приехать, а у тебя голова не болит, просто ты не хочешь туда идти. Через некоторое время у тебя действительно начинает болеть голова. Заметили это? Что соврете, то приходит. Причем плохое, не хорошее. Если соврете, что у вас $1 000 000, оно не придет. Но если соврете, что вот что-то у меня плохое самочувствие, не могу приехать, у вас действительно это самочувствие начнется через некоторое время. Почему так происходит? Потому что вы отправляете информацию в параллельные миры. И в этих параллельных мирах эта информация обрабатывается, возвращается назад. Слово не воробей. Слыхали? Человек, который закрепил за собой инвалидность, многие люди отказываются оформлять инвалидность своим детям. Они говорят, я буду своим ребенком заниматься, его поставлю на ноги. Они идут и говорят, уберите инвалидность. Не только из-за того, что по инвалидности многие работы закрыты перед человеком, потому что есть определенные ограничения. Не только из-за этого. А еще потому, что они прекрасно понимают, что если человек закрепил за собой вот эту энергию болезни, эта болезнь будет всю жизнь с ним. Она никуда не уйдет. Я сейчас не говорю о явной инвалидности, там человек без рук и без ног. Не об этом речь. Когда можно что-то делать, но можно и получать деньги заодно. И как бы одно другому не мешает.
Но есть и люди, которые оформляют инвалидность абсолютно. Никто ж не будет сидеть проверять, у них правда там почки болят, или печень больна, или нет. Это комиссия целая. Вот оформляют они инвалидность. У нас в стране огромное количество людей, которые так по ложной инвалидности живут, получают пенсию и прочее. Но к чему это приводит? Что через некоторое время вот то, что они оформили, у них это и начинается. То есть содержимое должно соответствовать тому, что написано. Да? Если написано духи, там внутри не должна быть моча. Если написано сметана, там внутри не должен быть майонез. Должна быть сметана. То же самое. Ты говоришь, ты пишешь, что ты инвалид, ты болеешь этим, на самом деле у тебя нет этой болезни. Или не настолько оно обострено, как ты пишешь, как ты немножко доплатила, чтобы тебе пострашнее диагноз написали. Соответствуй. Раз эта женщина взяла инвалидность, она и стала инвалидом. Более того, эта инвалидность ее свела в могилу. Потому что рак может сожрать любой орган. Вот там написала она инвалидность чего? Ну, может, там легкие у нее, может, там первая категория, вторая, не знаю. Ну, вот, что-то, какая-то инвалидность у нее есть. Но у нее появилась эта инвалидность. Я уверена, что именно с этого органа оно начало распространяться, а дальше свела его, то есть ее в могилу. Поэтому не шутите с такими вещами. Есть люди, которые сидят и обманывают в интернете, собирают деньги. Что вот был такой случай, показывали, помогите, у нас дом сгорел там и так далее. А потом действительно дом сгорел у них, реально сгорел. Женщина, которая собирала на похороны ребенка деньги, ребенка, значит, который жив-здоров, жил у отца, но с ребенком ничего не случилось, а она умерла. У нее обнаружили какую-то болезнь. Хорошо, что ребенка это не задело. Задумайтесь над тем, что делаете. Как говорится, назвалась, залезай в кузов. Сказала, что ты инвалид, значит, соответствуй, значит, будь инвалидом. Понимаете? Вот я, например, у меня не оформлена инвалидность, хотя я человек. Когда мне начинают писать, ой, вы знаете, я болею, у меня вот со здоровьем, я вот инвалид. Я говорю, а инвалид чего? Ну, какой категории? Что случилось? Вот там инвалид, что-то у нее там, что-то там поднимается, то высокое давление, еще что-то. Я понимаю, что там что-то ей дали, какую-то инвалидность, но это не то состояние, когда человек просто лежит. Я, как в том фильме, да, кто инвалид? Я инвалид. Я говорю, а вы сейчас с кем разговариваете вообще? Кому рассказываете бедствие бедного несчастного человека, инвалида? Вот, кому вы рассказываете? В смысле, я говорю, в самом прямом смысле. Не надо давить на жалость, не будет этой жалости, потому что я знаю, что это такое. Я страшнее болела, и сейчас этими последствиями живу. И ни у кого ничего не прошу. И когда человек начинает разговор с вами со слов «я инвалид», или «я болею», или «у меня маленькая пенсия», или «мне очень тяжело», как только начинает с этого, знайте, что это манипулятор. Потому что если человек пришел за помощью, он просто говорит, знаете, вот у меня такая проблема, вот я бы хотела там совета или помощи. И ты говоришь, как лучше поступить. А когда начинается с этого «я инвалид», или я болею, или я несчастный, или я очень бедно живу. Это изначально говорит о том, что тебя обязывают помочь. То есть ты обязана, ты должна. Мне же тяжело, я же человек нездоровый. Ты не имеешь права отказать. Ты обязана мне помочь, потому что я, в трудной ситуации. Потому что я бедная, потому что я болею. И так далее. Не делайте этого никогда. Не будете выходить из долгов. Если вы врете постоянно, что ой, у меня нету денег, да никто вас не просит говорить там или спрашивают, нормально все. Все хорошо, ничего страшного. Как-нибудь живем. Не говорю, чтобы вы выставляли на весь мир, но когда вы все время плачете специально, чтобы, знаете, у нас была одна знакомая, которая все время плакалась. У нее там дома, коровы, овцы, не знаю, чего только у них не было дома. Все замечательно. Машину покупали каждый месяц чуть ли не.
Но все время она плакалась, именно натурально, что денег нет, очень тяжело живем. И все время вот эта вот плаксивость, денег нет, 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 в конце концов привело к тому, что они обнищали. У них там сын что-то натворил, им пришлось продать чуть ли не все, что у них есть, чтобы его спасти. И у них нету денег. Они живут сейчас трудно. А было время, они были богатые люди. Почему так произошло? Вот это постоянное карканье. Ой, у меня нету денег, ой, я бедный, несчастный, ой, у меня вообще ни копейки нету. Даже когда не спрашивали это человек изначально, то есть начинала разговор с того, что ой, сейчас так тяжело вообще, и денег-то нету дома, даже, я не знаю, может, она боялась, чтобы у нее не попросили ничего, не знаю, но это было ненормально. И в итоге действительно она осталась без денег. Ты все время подкрепляешь эту информацию, все время об этом говоришь, ты все время даешь энергии, силу этой информации. Она сбывается, в конце концов. Понимаете? То же самое. Вот эта вот инвалидная корочка, если человек купил для того, чтобы ездить в метро бесплатно. Ведь каждый раз спрашивали, да, ваш билет, а она показывала. Вот у меня удостоверение, я инвалид. Значит, все время подтверждала это. И люди, которые смотрели, тоже в подсознании подтверждали, что этот человек инвалид, имеет право ездить бесплатно. И к чему это привело в итоге, что она действительно стала инвалидом и дальше уже и ушла с этого мира. Дальше. Инга, хочу вам задать вопрос в рубрику «Вопросы ведьме». Что такое шабаш ведьм? Для чего ведьмы собираются? Существует ли он в наше время? Если да, то участвуете ли вы в нем? Существует ли какая-то когорта ведьм, где сильные ведьмы собираются, делают общее дело, чтобы повернуть, к примеру, события страны в нужное русло? Хорошо, отвечу вам. Значит, первое, чтобы вы понимали, ковен и шабаш – это разные вещи. Ковен – это братство некое, где люди одной профессии общаются, где люди одной профессии друг другу помогают в чем-то и так далее. В древние времена существовали ковены, но вы должны понимать, что ведьмы, колдуны и вообще люди силы очень ревниво относятся к своим методам работы. Вообще они не любят указаний со стороны, как должно быть, чего должно быть. Потому что на самом деле вот таких прям общепринятых законов магии, по которым все должны следовать, не существует. Есть ведьма, которая ни писать, ни читать не умеет, и она, например, там... Я рассказывала об этой бабуле, к которой приходили люди, и она лечила, она исцеляла, и потом умерла прям ближе к 100 годам. Знаете, что она делала? Она вот так ставила человека и говорила: святые, помогите ей, там, Лене, Маше, Марине, Карине, кому угодно. Святые, помогите. Потом в эту сторону становилась опять. Святые, помогите. Все, иди домой. И, видимо, у всех было недоумение, ну а где свечи, а где какие-то там молитвы, не знаю, заговоры. Все, это вся ее магия. Но человек уходил домой, и его смертельная болезнь начинала отступать. Ведьма она, или она должна по стандарту делать, как положено. В Казахстане, я не знаю, она есть сейчас или нет, Апашка ее называют, тетушка, которая заставляет, значит, держит черного барана, и человек должен под этого барана пройтись в одну сторону, и после этого его смертельная болезнь начинает уходить. Палками бьет болезнь. Он бьет не так, что прям человек умер, а касается тела. И когда у нее спросили, она сказала: вон, берите любую палку и начните бить. Я посмотрю, вы сможете вылечить свою болезнь. Не в палке дело. У нее вот такой метод работы. Понимаете? Есть люди силы, которые, например, лечат огнем или искрами. Они вот огнем проводят и сжигают все болезни, страхи, порчи и так далее. У человека обновляется жизнь. Нет вот общепринятой вот такого стандарта, например, как у врачей. Да, врачи изобретают свои какие-то направления лечения и операции и прочее, но они должны соблюдать определенные общие правила. Врач не может кочергой оперировать. Врач оперирует этими ланцетами, пинцетами, всеми этими инструментами, которые усовершенствовались сейчас, но в любом случае
изначально, первоначально свою функцию не потеряли, да? Все врачи так делают. Потому что есть стандарт, по которому врач должен работать. Учитель работает по стандарту. Вот тебе план, садись, где-то свое добавишь, более интересно сделаешь урок, молодец. Но со стандарта этого ни лево, ни вправо ты не можешь уйти. Даже попы живут по своему стандарту, по своему уставу. Вот тебе молитва за упокой, вот тебе молитва за здравие, вот тебе литургия и так далее. Он не может, поп, выйти сам от себя, выдумать что-нибудь или там что-то сделать. Его закидают камнями. А вот ведьмы, колдуны и прочие, у них свой метод. У кого-то может быть полностью своя методика, вообще ничему не подчиняется, нигде ничего не читает. Ему все равно. А есть люди, которые, например, изучают разные направления, создают свое на этой основе. Вот по-разному. И поэтому сказать, кто главнее, кто сильнее, кто умнее среди них, это ненормально. Это невозможно. Они не признают, они очень свободолюбивые люди, поэтому они не признают над собой начальников. И именно поэтому, когда создают всякие там организации, где есть какие-то матери ведьм, главная ведьма, самая главная ведьма и прочее, это вызывает смех. Нет никаких главных ведьм. Есть ведьмы среднего звена, в основном они все. Вот откройте, посмотрите, ведьмы. Значит, среднего звена и старшего звена и прочее. Что это за создание? Ведьмы среднего звена – это в основном 90% ведьм. Это не означает, что они там плохие, хорошие или средние, там, не знаю, как еще определить. Но, например, мои бабушки были ведьмы среднего звена. Это люди, которые, если что-то создают только для себя, для личного пользования, и в основном пользуются тем, что уже создано. Но это не говорит о том, что они слабые. Это могут быть очень сильные ведьмы. Просто те ведьмы, которые не создали для других никаких работ, а работают по старинке, вот то, что им отдали их бабушки и прабабушки, это ведьмы среднего звена. Ведьмы первого звена – это ледоколы, которые пробивают дорогу, получают все шишки, получают все пеньки. Это новаторы. Это ведьмы, которые изначально осуждаемые, а потом их принимают, потом их благодарят и так далее. У них тяжелая дорога. Это ведьмы, которые выходят в общество. Дарят, объясняют, учат, но учат не в том смысле, что воспитывают новых ведьм. Нет, просто учат людей, как правильно сделать, как попросить, как что делать и так далее. И они более как бы открыты для мира, и они больше отдают миру. И вот именно ведьмы первого звена создают то, чем будут пользоваться потом ведьмы среднего звена и те ведьмы, которые начали. И не те вот начинающие не в том смысле, которые вот эти школы идиотские какие-то идут. Хогварды и Гарварды. Нет, это просто те, которые от колдовской линии, из поколения в поколение им это дано, просто они еще молодые и вот постепенно начинают. Они идут за ведьмами среднего звена и больше за ведьмами старшего звена, потому что эти знания, они очень бесценны для того, чтобы понять, что ты делаешь и как ты делаешь. Как один мудрец сказал, душа не ищет счастья, душа ищет смысла жизни, своей жизни. Смысла, зачем он? И если вы чем-то занимаетесь, вы тоже хотите понять, в чем смысл того, что я буду делать. Вот старшее звено ведьм говорит о смысле твоего колдовства и что к чему. И ковины, если образовывались ковины в древние времена, они имели место быть, но это было просто общение. Они между собой общались. Не все народы могут похвастаться алфавитом, а у ведьм есть 6 алфавитов. Тайнопись, которым они общались, в основном европейские ведьмы во время Инквизиции. Это был тайный язык, который невозможно было разгадать, знали только люди, которые в этом участвовали. Ведьмы
собирались воедино, и им приходилось объединять свои силы во времена гонений, чтобы скрыть, чтобы обезопасить себя. Но когда эти гонения, вот именно напрямую, такие вот страшные гонения, как бы прекратились, более-менее стало безопасно жить, то вот нужда в ковенах отпала. Ковены были в основном для того, чтобы друг друга предупредить вовремя. Потому что во время инквизиции страдали не ведьмы, страдали неугодные, страдали ученые, страдали богатые люди, политики, сильные люди, которых нужно было убрать с дороги. Вот этих людей как бы и казнили. А у ведьм были свои инструменты, которые помогали им выживать. Когда-то давно я создала такое общество как-то для общения, чат, да, правильнее будет. Когда я только как бы начинала общаться в интернете, выкладывать свои работы, и вот я смотрю, ведьмы, я ж не знаю всех. Это я потом поняла, что это шарлатанье, галимое, извините за выражение. Но вначале, ну, раз люди как бы общаются, что-то там говорят, вроде представляются ведьмами, умеющими, какие-то у них родовые знания, что-то такое. Я решила создать такое некое подобие ковена, общаться, понять этих людей, может, самой у них что-то узнать, им что-то подсказать. Потом я поняла, что это обыкновенные просто шаромыги, которые с радостью пришли со мной, вышли на контакт для того, чтобы узнать очень много интересного. Потому что я начала тратить свою энергию, я поняла, что эти люди к ведовству никакого отношения не имеют. Как говорится, если они ведьмы, то я Эльфиева башня. И я прекратила это все. Я это все удалила и закончила это все. Это был очень такой, ну, нужный и неприятный опыт, скажем так. Так что я поняла, что все эти ковены сейчас, которые там создаются, какие-то ковены битвы экстрасенсов, какие-то ковены там, ковены здесь, это просто собираются такие вот чисто бизнесмены и помогают друг другу вести бизнес. Делят потом пополам прибыль или там какой-то процент кому-то. Просто чисто бизнес. Барыжничество, не более того. И к ведовству, и к ведьмам, и к магии, и к знаниям не имеет это вообще никакого отношения. Просто как мафиози, знаете, делят вот сферу влияния. Ты вот делаешь порчи, я их снимаю, ты делаешь привороты, ты там предсказания делаешь, ты там на бубне бьешь еще что-то и так далее. И когда там какая-то выступает как главное, это очень смешит. Ни одна ведьма никогда в жизни не позволит и не согласится, чтобы над ней кто-то взял шефство и решил, что, ну, может приказывать, указывать, что ей надо делать и как надо поступать. Так что ковены забудьте. Это когда-то были как средства обороны, можно сказать. Взаимопомощь и выручка. Чтобы у кого-то прятать, чтобы успеть кого-то откуда-то забрать, обезопасить, переправить через границу и так далее. Когда было преследование. А потом вот это вот братство ведьмы и колдунов, оно, конечно, уже потеряло свою актуальность. И то, если это братство было, это были люди, которые жили в разных городах, в разных странах. Конечно, сейчас тоже есть ведьмы, настоящие, сильные ведьмы, и колдуны есть. Но по соседству они не живут точно. Они друг другу не мешают. У каждого своя публика. Не может один человек принимать всех подряд. У всех разная сила, как и у врачей, у хирургов, например. Разная сила есть, понимаете? Есть врачи, которые просто ставят диагноз, есть врачи, которые оперируют, есть врачи, которые пересадку делают, есть врачи, которые, не знаю, сердце собаки, свиньи могут пересадить человеку, и есть врачи, которые делят сиамских близнецов и возвращают слепым зрение. И такие есть врачи. А есть фельдшеры, а есть врачи в райцентрах, которые там только заполняют, вот, дают направление, иди вот тебя вылечат.
Так что точно так же и среди людей силы, и среди ведьм есть люди разной силы. Разной силы. Особенно бабушки, которые уже не хотят принимать под предлогом, что силы нету, врут они. Их сила есть до конца жизни. Просто устают они и не хотят больше людям отдавать вот свою силу. У них остается мало времени, мало жизни. Они хотят спокойно пожить и отдыхать. И как бы надоедает это все, понимаете? Это со стороны кажется кому-то, какая счастливая, веселая жизнь. Весь день люди приходят и приходят. Ну, сейчас не приходят. Сейчас 21 век, мы современные люди. Сейчас пишут. Разницы никакой. Точно так же забирают твою энергию, высасывают и так далее. И вот только идиотам может показаться, что это очень великое счастье и просто вот замечательная жизнь, такая прекрасная, яркая, интересная, когда весь день сидишь, и у того муж помер, у этого сын пьет, у той дочка гуляет, у третьего там порча, у четвертого выгоняют, пятого сажают. И вот сиди и решай их проблемы, понимаете? Зачастую даром, зачастую даже спасибо не говорят. Так что жизнь ведьм – это не весело и не радостно. Но имеется в виду, что вот эти вот бабушки не к концу жизни так устают от этого всего и говорят, вот осталось мне там 3-4 года жизни, все, хочу просто пожить для себя. Оставьте меня в покое. Нет у меня этой силы. Идите, найдите молодых, пусть снимают. Они могут снять, но не хотят. Но это их право, и никто не имеет права их заставлять. И вот тогда, естественно, приходят те, которые еще полны сил, еще верят в человечество, еще любят людей, еще не совсем разочаровались и помогают. И следующий вопрос какой был? Теперь про шабаш ведьм. Шабаш – это из еврейского слова шаббат, немножко искаженное, деформированное слово. Ну, собрание. Шаббат означает собрание. Обычно по субботам собирались, шли в синагогу и так далее. В воскресенье отдыхали. Поэтому это слово шаббат или шабаш – собрание. Вот слово шабашки там делаем. Поедем на шабашку. Тоже корень оттуда. Соберемся и пойдем работать. Соберемся, найдем там какое-то занятие и получим деньги. Во времена войны Елизаветы Английской первой и испанского императора Карла, по-моему, если я не ошибаюсь, с готовностью уничтожить Англию, императорский флот, который был самый могущественный, пошел на Англию. И Англию спасло не только храбрость своих солдат, и то, что Елизавета сказала, да, я женщина, но я хрупкая женщина, но в груди моей бьется мужское сердце и так далее. Глориана, которая повела за собой, значит, свой народ и победила. Буря поднялась. Эта буря очень помогла англичанам. Эта буря просто разнесла весь флот, и поэтому император сказал своим военачальникам, я не могу вас осудить за то, что с вами сражалась сама природа. Значит, он... флот был рассеян бурей и океаном, и Англия спаслась. Но, насколько я помню, испанские, по-моему, ведьмы, сейчас точно не помню название, один из регионов, ведьмы собрались для того, чтобы остановить испанский флот, потому что они знали, что если испанские корабли доберутся до Англии, если они заберут и заточат в тюрьму их добрую Бесс, королеву, а реально это существовала угроза, потому что Елизавета уже с собой носила кольцо с ядом, зная, что в любой момент она должна уйти с этого мира, не дать себя на поругание и прочее.
Угроза была реальная, очень настоящая, и поэтому все готовились к этому всему, а особенно люди силы. Ведь мы знали, что, завоевав Англию, начнется инквизиция 100 раз страшнее, чем при Марии Кровавой. И они собрались и устроили шабаш, призвали силу, которая утопила эти корабли. Подняли бурю. Об этом говорит даже Сталин. Он признавал это все. Он же не просто так духовную семинарию окончил. Он прекрасно понимал, что есть силы потусторонние и в одну сторону, и в другую. И он сказал, что, товарищи, не верите этому всему? Зря не верите. В Англии обыкновенные женщины потопили флот могущественного императора. Женщины, которых, может быть, некоторые за порог бы не пустили, решали судьбу страны, говорил Сталин. Так вот, собирались ведьмы воедино, устраивали эти шабуши. Они объединяли свои силы для того, чтобы повернуть какие-то события вспять, для того, чтобы воздействовать на все, что вы сказали. Хочу вам сказать, что не приписываю себе и не буду называть, что и как, но определенные вещи, которые могли бы навредить колдовству и магии, на это тоже начитывалось, и это не прошло. Хотя все хотели этот закон провести. Ну да ладно, не будем об этом. Если человек один будет это делать, он потратит очень много сил. Вы не забывайте, что когда вы воюете с человеком, вы воюете с его родом, с его нацией, с его определенным силовым полем, с теми силами, которые покровительствуют ему. Эти силы не обязательно, чтобы были добрые, они могут быть очень злые и очень могущественные. Поэтому вся твоя жизнь может обрушиться. Просто. Когда ты начинаешь в одиночку воевать с кем-либо сильным мира сего. Если этот сильный мира сего, на самом деле сильный, а не просто какой-то там марионетка, шестерка. И для этого нужно было объединять силы ведьм. И кто-то спросит, а сейчас возможно это делать? Сейчас нет столько сильных ведьм. Те, которые себя позиционируют ведьмами, когда ты начнешь приглядываться к ним или общаться, или когда они тебе там что-то пишут. Мне много кто писал, пытались со мной подружиться. Все говорят, что я нелюдимая, там не хочу с ними. Соратники мне не нужны. Ой, мне как-то приглянулось кое-что написанное, причем написанное человеком, который ко мне, ну, не скажем так, что хорошо относился, но интересное выражение о соратниках, которые мне очень нужны. Оказывается, я ими не дорожу. Хочу вам прочитать кое-что, если найду. Прочитаю. Это написано было под роликом людей, которые меня обсирали, мне передали, я зашла, посмотрела и это отскринила. Мне понравилось. Особенно, когда это говорит человек, который к тебе плохо относится. Как говорится, устами врагов глаголит истина. Инга не потеряла союзников. У Инги другая история. Она устала слать нах этих союзников и по нынешнее время. И хотящих союза по нынешнее время она их продолжает слать. Ее союзники – потусторонний мир. И силы ее уважают за ее стержень. Она стоит на своем месте, не на перетоптухах. Да, топтухах, правильно. Хоть Инга мне и не импонирует, но она сильнее. И это видно. Хотя и покоцана, ибо много атак. Мораль сей басни такова, что шобла зайца пиздит льва, а лев их рвет поодиночке. Кто зайца, а кто лев, будете думать каждый из своей колокольни. Вот именно. По нынешнее время
напрашиваются в соратники к тебе, ко мне люди, к сильным людям люди, напрашиваются в соратники те, кто хочет от нас ресурс. Это не обязательно деньги или там что-то еще. Знания, помощь. Вообще возле сильного человека находиться уютно, спокойно. Вы знаете, сильные люди не нуждаются ни в ком. Если они кого-то пустили в свою жизнь, это они пустили тебя в свою жизнь. Но как пустили, так и могут выкинуть. Поэтому, если уж сильным людям не нужно, а ведьме тем более не нужны никакие ковины и так далее, потому что ничего ты не получишь, ты просто будешь покровительствовать им, и они будут тянуть с тебя силы. Нафиг это нужно? Они придут под твою защиту. Ты лучше это время и силы потратишь, помогая людям обычным, чем кому попало, чтобы они через знания твои могли себя позиционировать ведьмами, колдунами или еще кем-нибудь. Шабаш. Вот можно было сделать шабаш и так далее. Можно было бы. Если бы были сильные ведьмы сейчас, такие, с которыми можно было этот шабаш провести. Нет, я ни на какие шабаши не летала. Было время, одно время, когда с одной женщиной, она уже старше меня, и еще 2 человека, которые просто писали книги, одно время на английском писали именно философские, там рассуждения и прочие. Вот с этими людьми мы как-то собирались. Как-то собирались в лесу, что-то читали. И ветер поднимался, и было страшновато, и много чего. У меня много было, ну, я не скажу, что наставники, но наставники. Люди, которые последние годы своей жизни знакомились со мной, оставляли мне свои тетради, книги теней и так далее. Вот такое было, поэтому я не нуждалась в каких-то там таких там соратниках и еще кого-то, еще в ком-то. К сожалению, те, которые сильны, их можно по пальцам пересчитать, и у этих людей нет заинтересованности собраться и провести шабаш по той тематике, по которой я хотела бы. А те, которые с радостью бы откликнулись, лишь бы я их ведьмой назвала и позвала на этот шабаш, от них толку никакого. Поэтому в те времена больше их было. Сейчас не так много. По пальцам можно пересчитать. И у них совсем другие интересы. Так что шабаш у нас не получится. Увы. Хотелось бы, конечно, романтично рассказать вам про шабаши, про то, как мы там кого-то вызывали, что-то там с кем-то плясали, но, увы, увы, сейчас уже этого нет. Вот моя бабушка создавала этот шабаш, но она защищала село от эпидемии, когда этим плугом сделали круг вокруг села, и действительно у нас в селе все дети остались живы того поколения. Хотя в Грузии вот этот мор, он забрал очень много жизней маленьких детей. Вызывали дождь. Она была их сноха. В общем, вот та самая еще Маруся, которая... Они начитывались, потому что засуха была очень долгая, и очень переживали, и они вызывали дождь. Это я знаю, и знаю по рассказам. Я помню, как бабушка моя много раз останавливала град, уже бабушка, не прабабушка, солью. Я также останавливаю град и дождь их методами. Она сыпала эту соль и наговаривала, что-то говорила. И через пару, просто буквально 5-6 секунд это все прекращалось. Потому что град для сельского хозяйства, сами понимаете, это катастрофа. Они останавливают. Я знаю, что она лечила деревья, наговаривала, начитывала, что-то там прыскала, но иногда просто ходила и наговаривала, то так вот руку клала, левую руку на дерево и что-то говорила. И после этого там муравейники все исчезали, и дерево начинало оздоравливаться. И много другое еще. Вот о чем речь. И поэтому имеется в виду, что
Это делалось, да. Но в то время была честь, совесть, в то время люди не врали вот так вот о своих способностях. Если обладали, то обладали. Врать было нельзя. Это был не тот век интернета, когда можно исчезнуть. Понимаете, человек жил в селе, и если бы она обманула, и если бы она взяла на себя больше, чем должна взять, и ничего бы не получалось из ее работы, и она брала бы плату, или просто там ее благодарили бы, а потом поняли, что зря это сделали, то ее бы изгнали из села, как одну женщину моя бабка палками и выгнала, потому что обманывала людей. Вот. И поэтому, естественно, тогда были люди, которые реально этим обладали. Сейчас есть на Кавказе точно так же, как и здесь. Есть настоящие, действительно, а есть, сами понимаете, кто. И такие есть. Я сама знала такого человека, которая всю жизнь торговала, потом пошла какой-то женщине, ей помогала, у нее там какой-то период был, она тяжело ходила. Оказалось, что эта женщина владеет какими-то знаниями. А потом, когда та женщина умерла, она все эти тетради тайком украла. Причем очень плохо она закончила, конечно. Она эти тетради, все это украла у нее. Родственники приезжали с ней, разбирались. Она говорила, что ничего не знает. Она померла, и откуда я знаю, где это все. И она начала в нашем селе тоже как будто бы там что-то делала, что-то там начитывала. Ну, все это по этой методике. Просто очень хорошо играла, и все верили, что она чем-то обладает. Мы-то не верили в селе, мы знали, кто это такая, но из других селений приезжали к ней. И закончилось это тем, что в России ее сына молодого убили. Потом муж заболел. Потом второй сын погиб. Вот она так заплатила за это, понимаете? Поэтому нельзя. Вот. И чем ближе к нашему веку, тем меньше настоящих ведьм. Меньше, меньше и меньше. Именно потому шабаш, к сожалению, не получится. Получится базар-вокзал и очередная хрень. Знаете, вот она меня позвала, она считает меня ведьмой. Ура, теперь могу всем это объявить. Вот так получится, увы. Все, друзья мои, на этом все. И на, значит, следующей лекции я раскрою эти вопросы дальше. Их много, успеем еще все обсудим. Всем удачи!